Добрый день. Сейчас Anyway, we're doing the book of Job. Так мы с вами начнем разговор о книге Иова. And I've done this short structural analysis. Я вот здесь нарисовал так быстренько краткий структурный анализ этой книги. The book of Job has these 6 characters. То есть в этой книге Иова фактически мы видим эти 6 характеров, 6 личностей. The devil also appears, but I've not mentioned the devil. Дьявол, конечно, там появляется тоже, но я его здесь не упоминаю пока. But the chapters of the book of Job are from chapter 3 to the end, chapter 42, are mainly speeches. То есть с 3 главы по 42 главу фактически главы книги Иова представляют из себя речи людей, да, ну или не только людей, речи. Chapters 1 and 2 are dramatic. Первая и вторая глава это как бы такие драматические события описаны. Chapters 3 to 42, а с 3 по 42 мы слышим разговор. They are talks Они or разговаривают, speeches. то есть мы слышим речи. The speeches are between Job and his friends. Прежде всего разговор между Иовом и его друзьями. These are his 3 friends. Это вот его 3 друга. 3 druga. Druga. Okay, he's really cheap. But there's these people. Вот они эти люди здесь. God speaks 4 chapters. Мы слышим, как Бог говорит там в 4 главах в этой книге. 38, 39, 40 and 41. 40 и 41 глава. Job speaks 21 chapters. Иов говорит в 21 главе. Half the book is Job speaking. Половина книги это то, что говорит Иов, это его речь. He talks in these 21 chapters Он говорит в этих 21 главах with these 3 friends. с этими 3 друзьями своими. He speaks, Он говорит Eliphaz с answers. Элифазом. Элифаз отвечает. Job speaks, Иов говорит. Bildad Затем answers. Билдад отвечает. Job speaks, Иов говорит. Zophar answers. Сафар отвечает. And they do this, so he has 9 speeches. Так вот здесь 9 речей Over 21 в chapters. 21 главе. And these are the 8 speeches. В общей сложности здесь 8 речей его 3 друзей. Which are Job speaks, answer Job, answer Job, answer Job, and then Он answer. говорит, ему отвечает, Иов говорит, ему отвечает. Elihu is a young man Илиуй это молодой человек, who speaks at the end from chapter 32 to 37. Он говорит в конце глав с 32 по 37. And that's the structure of the book of Так Job. вот, это такая структура книги Иова. So the book of Job is really a man speaking. Так вот, книга Иова представляет из себя фактически разговор людей. It's a man. Вот это все люди. Иов – человек, главным образом его разговор. It's what we call in English a soliloquy. Мы по-английски называем это солиликва. It's in a theatre like Shakespeare, when Hamlet is on his own, he speaks on his own. He's speaking to the audience on his own. Окей. Let me see. Монолог. Да, фактически мы слышим монолог. Монолог Иова. Monologue. It's a monologue. То есть это монолог фактически. Job is speaking. Иов говорит.
He's speaking to his friends, говорит к своим друзьям, обращаясь, but he's speaking to himself, но он говорит главным образом, обращаясь к самому себе and he's speaking to God. и обращаясь к Богу. These give their opinions, Эти люди, трое, они делятся своим мнением. Elihu Илиуй, condemns them all, он вообще их всех обвиняет. but he also gives a better perspective. Но он также как бы рисует нам гораздо лучшую перспективу. At the end of the book, В конце книги God appears Бог появляется and gives the answer to Job. и отвечает на все эти разговоры его, отвечает его. So that helps us to understand that the book is really the monologue of a sufferer. То есть фактически это помогает нам понять, что вся книга представляет из себя монолог человека, который страдает. It's the suffering, it's a man suffering and speaking to what people are saying about him, to God, to himself. He's talking. То есть фактически мы с вами видим, что это человек, который страдает, он говорит, обращаясь к самому себе, говорит сам с собой, ему отвечают люди, которые видят его страдания. Now, the book begins Книга начинается with the drama of chapter 1 and chapter 2. вот этими драматическими событиями, описанными в первой и второй главах. This is very dramatic. Очень драматические события. And the drama begins И драма эта начинает развиваться. with God, И начинает она с Бога. Она начинается not с Бога. with the devil. Она начинается не с дьявола. This is very important. Это очень важно. You see, there's Job, he's living in the land of Uz. Verse 1. Мы видим в первой стихе первой главы, мы читаем, что человек, Иов, он живет в земле Уз. We think this book is dated from about 1800 BC. Приблизительно мы думаем, эта книга была написана или она датируется 1800 годом до Рождества Христова. Moses wrote in BC 1450. Моисей писал в 1450 году до нашей That's when до Genesis was Рождества Христова. Это когда книга Бытие была написана. Because that's the year that the children of Israel came out of Egypt. Потому что это тот год, в который народ израильский вышел из Египта. If that was our subject, we could discuss it, and I could show you why this is the year of the Если бы Exodus. это была наша тема, мы с вами могли бы пообсуждать, поговорить, я бы вам показал и подтвердил. Почему верю, что это потому что именно в 1450 году. The Exodus happened in 1450 BC. Исход произошел в 1450 году до нашей эры. And when they came out, Moses went up the И mountain, когда они вышли из Египта, Моисей зашел на гору, and there God gave him the 5 books of И Moses. там- Well, they began to give the 4 or 5 books of Moses. и там Бог начал говорить к нему, и там он дал ему повеление, с этого момента начинают писаться эти 5 книг Моисея, пятикнижие. All the books of the Bible were written after 1450 BC. Все книги Библии были написаны после 1450 года. But the book of Job Но вот книга Иова, is probably 1800 BC. возможно, датируется 1800 годом до Рождества Христова. Why do we think that? Почему мы думаем, что это именно так? Well, Job doesn't mention anybody in the Знаете, Bible дело в том, что в Библии Иов, этой книге, вообще не упоминает никого, кроме except Adam. Адама. The only person he mentions in the Единственный Bible. человек, которого он упоминает. He doesn't mention Moses. Он не упоминает Моисея. And the Bildad the Shuhite, Eliphaz the Nemathite, and these men, Более того, эти люди, Вилдад, там, друзья Иова, they were probably, Abraham lived in 1950 BC. Авраам жил в 1950 году до Рождества Христова. And we think И мы думаем, that the 3 friends of Job что 3 друга Иова were descendants from Abraham
through his other wives, Keturah, because they mentioned. И мы думаем, что эти три друга Иова, они были потомки Авраама через его других жен, там Хитура, там и так далее, они там упоминаются. You'll find cross references in your Bible. Вы увидите там, скажем так, параллельные места в вашей Библии. From the three friends to Genesis chapter 27 or something, where the sons of Abraham, they got the lines where those three friends came. Вы увидите там, скажем так, эти ссылки, по-моему, в Бытие там 30 глава, когда вот эти потомки или сыновья Авраама появились через его там других жен. So, Jerusalem. И вот Иерусалим. This is Damascus. Это Дамаск, Сирия. So Job lived somewhere like here. Иов жил где-то вот здесь. Land of Uz. Земля Уц. That's where he lived. Или Уз, как она говорится. Вот здесь он жил. In this period of time, вот в то время secular history, светские историки, светская история tells us about a prince рассказывает нам о принце named Job. по имени Иов. Светская история рассказывает. It's possible, возможно, that Job is that prince. Что Иов и как раз и является этим принцем. A very wealthy and respected man. Очень богатый и очень уважаемый человек. So it's possible he is mentioned in secular history. Вполне возможно, что именно он упоминается в светской истории. Job is not fiction. Иов на самом деле это не выдумка, это не выдуманный персонаж, это не сказка. Job is historical. Это историческая личность. Because Ezekiel mentions him. Потому что Иезекииль упоминает as a real person. Как реального человека. He says even if Job, Noah and даже Иов, Ной или Даниил там, even if they were living here, если бы они сейчас жили, God would not forgive this land. Господь не погиб, не простил бы эту землю. Job is famous Иов with Noah and так же, Daniel. как был знаменит, был так же, как Ной. He's famous in the Bible as a man of prayer. И он известен в Библии как муж молитвы. And as a righteous man. И как праведный человек. Job was mentioned also by James in James chapter 5 as an example of suffering. В 5 главе послания Иакова Иов также упоминается как человек, как пример человека страдающего. This was a real man. Это был настоящий человек. He was not a Jew. Он не был евреем. There is no suggestion that he is a Jew. Нет ни малейшего указания или намека на то, что он был евреем. He was a Gentile. Он был язычником. In this period of time, well, 1950 Abraham was the father. There were very few Jews anyway. В общем-то, в то время вообще было мало евреев. In this time, God was revealing himself. Но в то время Бог являл себя to Job, Иову, to Abraham, Аврааму, who was before Job, который жил до Иова, to Melchizedek, Мелхиседеку. And you find that God was able to reveal himself through different people. То есть мы видим с вами, что Бог был в состоянии являть себя через разных людей. You must not think that the Bible tells you everything God does. Мы с вами не должны думать, что Библия рассказывает нам обо всем, что делал и делает Бог. We don't know. Мы не знаем. God revealed himself to Abraham. Бог явил себя Аврааму. Perhaps he revealed himself to other people. Возможно, он явил себя другим людям. There's no reason why he shouldn't. И нет никаких причин считать, а почему бы нет. But the Bible is not the story of every person. Понимаете, Библия не является, скажем так, историей обо всех людях. It's the story of the important people for our spiritual life. Дело в том, что она рассказывает нам только об очень важных людях, важных с точки зрения или необходимых для нашей с вами здоровой духовной жизни. So Job is the oldest of the Bible. Поэтому книга Иова – это самая древняя книга Библии, самая старая книга Библии. The Hebrew of the Bible, of the book of Job, древнееврейский язык этой книги is the oldest Hebrew – это самый
древний, самый ветхий древнееврейский вариант древнееврейского языка. Even the Hebrew Сам язык древнееврейский указывает на то, что это очень-очень древняя книга. Alright, so this is where we are. This is where we're starting. С этого мы начинаем. And now we can begin to look at the book А itself. можно вопрос? Can I ask a question? Yes. Еврей, что за колено такое было, что за род такой? Еврей. What was, the nation? Ну, Авраам первый еврей. Okay, Abraham Вспоминаем, was откуда еврей взялся? Good question. Where did it come from? Judaistic, kind of nation or whatsoever. Good question. Хороший вопрос. Here's the Gulf. I can't draw the Gulf. There's the Gulf. It's Iraq. Вот здесь вот, скажем так, Ирак, допустим, да, это Персидский залив, здесь Кувейт. That's the Americans are there. Ну, американцы сейчас там. Anyway, Ну, ладно. here's the Euphrates. Здесь вот река Ефрат. And the other one, Tigris. I'm not a very. Я не самый лучший географ. Here's Jerusalem. Вот он Иерусалим. So, Abraham came from Ur of the Chaldees. Вы знаете, что Авраам вышел из Ура Халдейского, вот он, Ур. So he was of the nation of, was he an Amorite? Was he, we don't know. Мы не знаем точно, какой национальности он принадлежал, языческой, If you want to provoke еврей или people, кто. Если вы попытаетесь спровоцировать людей, you could say that Abraham was not a Jew. вы можете сказать, скажем, что Авраам наверняка не был евреем. No, Judah, Yehuda. Иудеем. Yehuda, because Jehuda is the sons of Judah. Потому что иудеи это сыновья последователи колена Иудина. Technically. Технически. Anyway, the word Hebrew Слово еврей is a word that we're not sure what it means. это слово, которое, в общем-то, значение этого слова до конца нам не ясно, мы до конца не уверены, что оно означает. But there are two possible meanings. Но есть два возможных значения этого слова. One is they crossed the river, they crossed over. Одно называется так, пересекающий реку. They crossed the river. Они пересекали Now, реку. I like that one И мне нравится, кстати, это значение. because there's something about believers that has crossed over. Потому что есть что-то относительно верующих, что они должны пересечь в своей жизни. But Hebrews was a word that was used quite a lot widely for a while. Но еврей это слово, которое достаточно широко использовалось в некотором смысле. But by the time you come to Abraham, he was called Abraham the Hebrew. Но в момент, когда мы приходим к Аврааму, да, Авраама называют Авраам еврей. And some people think it means the dusty one. Некоторые считают, что это слово означает пыльный. Why? They think that it refers to following the donkeys, the dust from the donkeys. Но некоторые считают, что это смысл этого слова исходит исторически, значит, к ситуации, когда путешественник следует за ослом, пыль, поднимаемая ослом, она оседает на нем и так далее. И так Which далее. has the meaning of a pilgrim, somebody on a То journey. есть здесь, в общем-то, появляется смысл путешественника, человека, который странствует, путешествует. A believer is on a Так вот, journey. мы понимаем, что верующий человек – это странник, это путешествующий. Poor Abraham never had a home. У бедного Авраама никогда не было дома своего. He was always living in Он tents. всегда жил в шатрах, в палатках. He was on a journey. Just something interesting for you. Но есть вот очень интересное. The word Hebrew really began to mean the people of Israel. Начинает означать в действительности, или начинает относиться к народу израильскому. 1450, В 1450 году, Exodus. во время Исхода, 1410, в 1410 году, the conquest of the land. когда они начали уже завоевывать землю, And then 1410 down to 1350, the conquest. и в 1450-м они закончили как бы завоевание обетованной This is земли. just interesting history. Это просто интересный исторический факт.
In this period of time, Вот в этот период времени, то есть когда началось завоевание, don't worry about writing и this когда down. оно завершилось, ну, особо можете там не This is тратить. just history. Это просто история, мы говорим об истории. In Israel, В Израиле, Canaan, в Ханаане, когда он уже был, the rulers wrote letters to Pharaoh in Egypt. цари написали фараону в Египте письма. We have the letters. И у нас есть эти письма. And they write saying, И они написали, говоря, the Hapiru, Хапиру, the Hebrews, евреи, are attacking us, атакуют нас, нападают на нас, taking our land. забирают нашу землю, завоевывают. Help us. Помоги нам. But Pharaoh was too busy Но фараон был слишком занят with his own problems. со своими проблемами, чтобы помочь. These facts confirm the Так вот, эти факты только лишь подтверждают истину Библии. history confirms the Bible. История подтверждает истину The Писания. more you learn about history, the Чем more больше вы изучаете историю и узнаете, тем больше вы узнаете об истинности Библии. Don't let anybody ever tell you anything else. Yes, sir. Вот мы говорили, да, что вот Иов туда был принц, да, в 1800 году. You mentioned that, you know, То есть это тогда уже, наверное, Исаак тогда уже, наверное, жил, да? you mentioned that Job was a prince in 1800, so it means that Isaac was living in То those есть, а Исаак был в это время, ну, довольно известен, его называли князь Божий. But Isaac was pretty famous in those days. То есть все равно как-то должны были пути пересекаться. So somehow, you know, they came, you know, should come across. Well, he was famous to us, Понимаете, Исаак знаменит для нас, but Isaac wasn't a king. но Исаак не был царем. Abraham changed the world, but he wasn't a famous man. Понимаете, Авраам изменил этот мир, но он не был знаменитым человеком в те времена. Men who change the world are not presidents. Люди, которые меняют мир, это не президенты. They're people who walk with God. Это люди, которые ходят с Богом. In their generation, they may not be famous, Поэтому даже, может быть, в своем поколении они были малоизвестны. but in the records of God, Но в Божьих записях they are famous. они знамениты. Look, if we write the history of Russia in the 20th century, Слушайте, если мы напишем сейчас историю России в 20 веке, Lenin, Ленин там, Stalin, Сталин, Brezhnev, Брежнев, Хрущев, Andropov, Cheney. Андропов, Чернев, These are the big names. ну эти большие имена. And the Christians don't get a mention in the history of Russia. Но среди христиан эти имена абсолютно не упоминаются. But if you read God's history of Но Russia, если вы будете читать Божью историю России, those names didn't do anything. то эти имена там даже, наверное, не Nothing упоминаются. Они ничего хорошего не совершили. The believers. Но это верующие там будут. Some old babushka praying in their room. Старые бабушки, которые молились в каких-то комнатах где-то. She changed Russia. Они изменили Россию на самом деле. We don't know her name. И мы не знаем даже их имен. But when the Bible is written about Russia, Но когда Библия будет писаться о России, you'll read it one day. вы однажды ее прочитаете. Perhaps if God allows us, we'll read God's history of Russia. Если Господь позволит нам, мы, возможно, прочитаем Божью историю России. And then you'll read about babushka И вы прочитаете об этих бабушках, dedushka об этих so. дедушках, там и тут. Yeah. You understand? Isaac Понимаете? wasn't famous. Поэтому Исаак не был на самом деле известен в те времена. It's just a small group of family. Это была, в общем, достаточно большая семья. But you can change Russia Но вы можете изменить Россию more than Putin. больше, чем Путин. He thinks he can change Он Russia. думает, что он может изменить All Россию. he can do is build a few roads. Все, что он может сделать, там еще несколько дорог построить. Там. That's all he can Все, do. что он может сделать, He can't save people. не может спасать людей. He needs saving himself. Он сам нуждается в спасении. Okay, that's just interesting. But it means, you know, that if they were descendants of Abraham, so it means if all these three friends they were Jews. They were related to Abraham. But they were not Jews. They were not Jews. Like Aaron's friends. Yes. Да.
Хорошо. They were from the family tree, but like Ishmael, they're on the other side. Да. Я спрашиваю про этих трех друзей. Not Ishmael's children, but Abraham's children. Они, конечно, были, если мы считаем, что они были потомками Авраама, конечно, они не были евреями, они были за пределами. То есть они имеют отношение к Аврааму, подобно как арабы имеют отношение к нему через Измаила, но они не являются евреями. Он же детей Хитура отослал. Да, отослал подарок. Да. These are just to show you that there is things we can say about the book of Job. То есть вот это просто то, чтобы вам показать, что мы можем сказать об этой книге Иова. When we study the Bible, we read it in a vacuum as Christians. Когда мы читаем Библию, мы часто ее читаем, как христиане, мы читаем ее просто в вакууме, знаете, в отрыве от исторических событий. It has a historical context. Но дело в том, что в Библии есть исторический контекст. It's not just a book of fiction. It's a real history. Это не просто там, я не знаю, какая-то книга каких-то рассказов придуманных. Это реальные исторические события. Amen. Аминь. So the drama. Итак, драма. The drama begins in heaven. Драма начинается на небесах. God is in heaven. Бог на небесах. And the sons of God come before И him. сыны Божьи пришли пред These престолом are angels. Всевышним. Это ангелы, о которых здесь идет речь. This is what this phrase clearly means at this point. И в этот момент вот эта фраза предельно ясно означает ангелов. And among them И среди них is Satan. пришел сатана. So he's a fallen angel. Он падший ангел. He has access to God. У него есть доступ к престолу Божьему. Not close to God, Нет, не близко к Богу, but he can speak to God. но он может обращаться к Богу, говорить. He is the accuser of the brethren. Он есть обвинитель наших братьев. The slanderer. Он есть клеветник. The diabolos. Он диаболос. We said this word Мы yesterday. вчера говорили об этом слове. He is the slanderer, the gossip. Он этот, который сплетничает, который обвиняет. And we already said, or we didn't say it here, did we? We said here that Satan's words appear 3 times in the Bible. Мы уже с вами говорили об этом, что, а может быть мы с вами еще не говорили об этом, что действительные слова сатаны, они появляются в Библии 3 раза. Matthew 4 and 4 глава Матфея, Job 4 глава Бытие 3 глава и Иова 1-2 глава. sorry. Yeah. 1, 2, 3. Да, и 3 глава Синоптических Евангелий. 3 times we 3 hear раза в the Библии words of the слышим devil его действительные слова. in the Bible. В Библии. In Genesis 3, he 3 глава speaks to man книги Бытия, он говорит к человеку, about God. и он лжет на Бога. In Job, he speaks to God А в книге Иова он говорит к Богу about man. и лжет на человека. In Matthew 4, А в 4 главе Матвея he speaks to God, who is man. он обращается к Богу, он разговаривает к Богу, с Богом во плоти. The purpose of temptation Цель искушения, is to divide God from man. цель искушения – это отделить Бога, разделить Бога с человеком. That is the purpose of Satan in the book of Job. Это цель сатаны в книге Иова – разделить Бога с человеком. He wants to divide. Он желает разделить. But in Matthew 4, God and man became one. В 4 главе Бог соединился с человеком. Он во плоти пришел. So he couldn't divide Jesus from himself. Он не мог отделить Иисуса от самого себя, от Иисуса самого. Иисус Бог во плоти. So here in Job, Так вот здесь в книге Иова he's speaking to God. он обращается к Богу. In Revelation chapter 12, В 12 главе книги Откровения we read that Satan was cast down. мы читаем о том, что обвинитель наших братьев был низвержен на землю. And that happened at the cross. И это произошло на кресте. So from the cross, С момента, когда Иисус был распят, Satan can no longer accuse us. сатана не может больше нас обвинять. Amen.
Well, let's come back to this one now. That's what Paul is saying in Romans 8. Это то, о чем Павел говорит в 8 главе послания к There's Римлянам. no more condemnation. Нет больше никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе. But in Job chapter 1, Но в главе книги Иова the drama begins with God. драма начинается с Бога. It's not Satan who points to Job. Вы знаете, это не сатана, который начинает указывать на It's Бога, God. на Иова. Это Бог начинает указывать на Иова. God is the beginning. Бог, Он начало всего. He's Alpha and Omega. Он альфа и омега. Alpha. How do you do Alpha? Alpha and Omega. Alpha and Omega. Он альфа и омега. Oh, this is God. Это Бог. Not sin is the beginning. Не грех God is the начало. beginning. Бог является началом. Not Satan. Satan doesn't begin. Сатана не является началом всего. God is the beginning and the end. Бог является началом и концом всего. God has the first word and the last Это у word. Него первое слово и последнее слово. And in Job chapter 1, В первой главе книги Иова it tells us, Бог говорит, the Lord said to Satan, говорит нам эта книга, что where do you come from? Бог сказал Сатане, откуда ты пришел, 7 стих. Oh, he's going up and down. Но он говорит, и отвечал Сатана, Господь сказал, ходил я по земле и обошел ее. He has to move around. He's not everywhere. Понимаете, он не везде существенно, ему приходится ходить. He's got to walk. He goes on his belly. Более того, он говорит, он не просто ходит, God took он his ползает, wings, his arms away in the Garden of он на Eden. брюхе своем ползать, он сказал об этом в книге в Эдемском саду. So he has to creep Да, everywhere. ползать везде там. Then the Lord said to Satan, И затем Господь сказал Сатане, have you considered my servant Job? обратил ли ты внимание на раба моего Иова? God said, Бог сказал, look at my servant. посмотри на моего слугу. He is blameless, he is upright. Нет такого, как он, человек He is непорочный, God, справедливый, Son. богобоязненный и удаляющийся от зла. Satan says, Сатана говорит, but does Job fear God for nothing? разве даром богобоязнен Иов? Да? He only loves you because you bless him. Он просто любит тебя, потому что ты его благословляешь. If you give him money, he's happy. Когда ты даешь ему деньги, он тогда и счастлив. Bless him with health, Благословляешь его здоровьем, he's happy. он поэтому он счастлив. Oh no, says God, Господь говорит, да нет, he loves me. он любит меня. But then in verse 12 says, В God says, 12 стихе, и сказал Господь Сатане, he's in your power. You can do to him what you want. вот все, что у него в руке твоей, только на него не простирай руки твои. But do not put your hand on his body. Он говорит, все, что у него есть в твоей руке, но руки своей на него не, то есть к нему, к телу его не прикасайся. Then we read in the next 12 verses Затем мы читаем далее, в 9 12, verses, в 9 стихах, that there were terrorists, что там были террористы, да? terrorists. That's in verse 14. 14 стих. И вот приходит вестник, Иова и говорит, да? Fire from heaven, Огонь с неба там был, some disaster, a comet or so, or то a есть какие-то meteorite. стихийные бедствия, не знаю, We метеориты, don't что там know. произошло, мы не We знаем. don't know. They happened. Что там произошло. Then we have an army, a raiding Затем party, мы видим там армию, которая напала, Chaldeans. халдеи. And then we have in verse 19 a wind. А в 19 стихе мы видим ветер, суховей. These all were the hand of Satan. Все вот это дело рук сатаны. Terrorists, Террористы, fire from heaven, огонь с an неба, army, армия.
a natural disaster, wind. И стихийное бедствие, ветер. Tsunami. Цунами, там, не знаю, суховей. Earthquake. Землетрясение. Where do they come? Откуда они пришли? They come from Satan. Они пришли от сатаны в этом случае. From Satan. But who allowed it? Но кто позволил этому случиться? God. Бог позволил этому случиться. Do you see the order? То есть вы видите порядок? God allows it. Бог позволяет. Satan did it. И сатана это делает. So who is responsible? Так кто же ответственный? God takes responsibility for everything. Бог берет ответственность на себя за все. He takes responsibility Он for everything. берет ответственность на себя за все. It doesn't mean he did it, Это не означает, что он причинил это but he зло, allowed it. но он позволил. So God bears responsibility. Поэтому ответственность лежит здесь. He carries на Боге. it. Он держит эту ответственность, He несет эту puts ответственность. the limits to the devil. Он поставил дьявола в рамки, ограничил его. In Revelation chapter 13, В 13 главе книги Откровения I think it says there, сказано следующее. to him it was given to overcome the saints. Что ему, змею, была дана власть победить, побеждать кого? Святых. Antichrist, to him it was given to overcome the Антихрист. saints. И ему была дана власть. This is the Побеждать revelation святых. of the book of Revelation. Это откровение этой книги. It's that Satan works, but it's given by God. Да, сатана действует, но власть ему или способность это делать дается Богу, позволяется. When you read in the book of Revelation, it talks about it was given. Поэтому, когда вы читаете книгу Откровения, там написано, ему дано было это. Ему дано. And here we are seeing natural disasters, terrible things. Здесь мы видим с вами жуткие вещи и стихийные бедствия. Osama bin Laden. Я не знаю, терроризм. Усама бин Ладен. Да? Мифологический. From Satan, От сатаны. permitted Но разрешено это все было случиться by God. Богом. How can America fight Osama bin Laden? Каким образом Америка может победить Усама бин Ладена? Repentance. Через покаяние пред Богом. Not with war. Не войной, не силами военными. They need to repent. Им нужно покаяться. They need to pray. Им нужно молиться. God allows things to happen. Бог позволяет многим вещам происходить. This is big. Получается. This is big. Это сурово, правда? This should make us tremble. Я думаю, что это должно приводить нас в трепет все. God is involved in history. Бог вовлечен в историю человечества. Who allowed the communists? Кто позволил коммунистам прийти к власти? God. Бог. And this is the revelation of the book. Это откровение этой книги. And then he lost his sons and daughters. Затем его теряет своих сыновей и дочерей вот здесь. Sons and daughters. He lost his money, his Теряет servants, свои деньги, his своих goods. рабов, все, что там у него было, свои стада. Disaster. Катастрофа. Deep disaster. Очень глубокая, страшная All his катастрофа. sons and daughters Все его сыновья и дочери погибали. were killed. Были убиты. This isn't fiction, this has really happened to И him. это не просто какая-то выдуманная история. С этим человеком действительно это случилось. Then, Тогда, this is what Job, when this happened, когда все это произошло, the news came to Job, когда новости дошли до его, and they all came, 4 people came, to tell this, четверо человек this, пришли, this, подвестники, 4 вестника пришли, bad news, bad news, bad news. и объявили об этих плохих новостях, об этих катастрофах. And when you get bad news, А когда вам приносят плохие новости, that is the key moment. это ключевой момент на самом деле. Now everybody in this room will hear bad news. Знаете, все в этой комнате, в этой аудитории, у вас в жизни будут эти I'm плохие sorry, новости. but
Простите меня, но это происходит. When I heard the Twin Towers in America, that's bad news. Знаете, когда я услышал об этих башнях-близнецах в Америке, это были плохие новости. When I got a phone call, Когда мне позвонили, your father will not live the night. и сказали, что, слушай, твой отец ночью-то не переживет. You know, we have bad news. Мы получаем временами плохие новости. And sometimes you have pain. Иногда нам больно, Somebody is sick. кто-то болен. When you receive bad news, Так вот, когда вы получаете плохие новости, how do you react? как вы на них реагируете? How did Job react? Как отреагировал Иов? In chapter 1, verse 21. И сказал, 21 стих, и сказал Иов: «Нак я вышел из чрева матери моей, нак я возвращусь. Господь дал, Господь и взял, да будет имя Господне благословенно». He praised God. Он прославил Бога. It doesn't mean he praised God for disaster, Это не означает, что он там прославлял Бога за эти стихийные бедствия и эти катастрофы. but he knew God could not do something wrong. Но он просто знал, что Бог не может ошибаться. He said, Он сказал: the Lord gave, Бог дал, the Lord taken away. Господь и взял. He didn't say death, Satan. Он ничего там не говорил, там, ни о смерти, ни о сатане. He said the Lord. Он сказал: Господь. And we must make a covenant with our mouths. Вы знаете, нам нужно заключить завет с нашими устами. When disaster comes, Когда приходят катастрофы в нашу жизнь, don't look to the devil or to man or fear. не смотрите на людей, дьявола или страх. Lift up your eyes. Поднимите ваш взор к небу. Praise the Lord. Прославьте Господа. This is what men of God do. Это то, что делают мужи Божьи. This is the battle Это брань на самом деле. between God and the devil. Между Богом и дьяволом. It's here. И она здесь. Will we praise God Будем ли мы прославлять Бога, когда приходят новости when плохие? things go wrong? Когда что-то идет не так? Это брань. Chapter 2, 2 глава. we come to a key verse Мы здесь подходим к ключевому стиху. in verse 3. 3 стих. God said, И Господь опять говорит: look at my servant Job. обратил ли ты внимание твое на раба моего He holds Иова? fast to his righteousness, Ибо нет такого, как он на земле. although you incited me against him. Человек непорочен, справедлив, богобоязнен, To говорящий destroy со him. и доселе тверд своей Without непорочностью. cause. А ты возбуждал меня против него, чтобы погубить его безвинно. Bezvinia. God said, Бог сказал сатане, Bezvinia. что этот человек не повинен предо мной. Oh. So it wasn't because Job had sinned. И это происходило No. с ним. Это произошло с ним не потому, что Иов там согрешил в чем-то. There was nothing wrong with Job's life. Ничего не было такого в жизни Иова. So we know that from the beginning of the book. И мы знаем это с самого начала книги. This did not happen because of his sin. Oh, dear, time's going. Все, что произошло с Иовом, произошло не потому, что он And согрешил. then И затем Satan says, oh, yes. Сатана говорит: ну конечно, да. You haven't touched his Но body. ты еще не прикасался к телу его. Make him sick. Make him suffer. Позволь ему заболеть и страдать. Then he'll do. Вот тогда мы посмотрим. God says, oh no, he loves me. Господь говорит: да нет, он меня любит. You can touch him. Хорошо, прикоснись к нему. And so then he gives him sickness. И вот здесь вот приходит болезнь в жизни This Иова. sickness comes on him from Satan. И эта болезнь приходит к Иову от сатаны. And Job becomes very ill. И Иов становится очень больным человеком. Можно вопрос? Can I ask a question? Yes. Во всей этой драме я смотрю от разговора сатаны с Богом о Иове, да? А что, разве сатана не имел всего того на небе, что он как бы опирается и говорит: Иов, недаром и богобоязнен, ты его благословил, а то ты преклонись его к плоти. А разве сатане не было все дано там, что он оказался в этой положении, а теперь начинает говорить:
на человека. Он богобоязнь, потому что ты его хранишь. Он тебе верит, потому что ты плоть ему. Разве ему не было все дано? Почему он таки имеет право говорить? Дело не в этом, что ему это не было дано. Дело в том, что просто-напросто Он же все имел. но он выбрал. А почему он теперь на человека? А теперь очень просто. А теперь он лжет Богу и говорит, что все верующие люди, Так они любят Бога только потому, что А в Божьем присутствии лгать-то нельзя, Бог святой. Так что, у престола Божьего врут, что ли? Но он же клевещет перед престолом Тогда Всевышнего. получается, у престола можно лгать. He said, well, how can Satan dare, to slander, in front of God, on the presence of the throne? Is it possible to lie in front of Я God? оживляю вас, а то вы засыпаете. Хороший вопрос. Я не знаю. Я не знаю. Хороший ответ. I don't know. Не знаю. The Bible doesn't give us every answer. Библия не дает нам всех ответов. I don't know. Не, ну сатане слишком много позволил везде. It's too much things allowed to say. Вот столько даже Богу не позволено, насколько Бог не позволяет себе. Сколько сатане Бог не позволено. может себе позволить, потому что это противоречит его природе. Он вообще We расплодился. agree with you. Я согласен с вами. We agree with you. Во всей вселенной его никто не You're right. беспокоит. You're right. Только Бог. И Бог даже это не делает. He's Он не right. делает до времени. Yeah, Согласен? Да? good. Да? Что не исключено, что он говорит правду, но как он ее Well, the преподносит. thing is, Ведь правду that преподносит. it's very much possible that Satan is speaking truth, but the way he's twisting it. It's a mystery how God would even talk to the devil. Вы знаете, на самом деле это тайна, как вообще Бог вообще там снисходит для того, чтобы разговаривать с сатаной. I can't understand it. Я это не могу понять. But we're not talking about philosophy. Но мы говорим сейчас о каких-то там философских идеях. This is important. Это очень важно. The Bible is not a theory book, Библия – это не теоретическая книга. whether we or not. Согласны мы с ней или нет, вопрос не в этом. It's a revelation book. Это откровение. Это книга откровения. It shows us what happened. Она просто нам показывает, что происходит. You may say, well, that's not logical. Вы можете сказать, слушайте, ну это же нелогично, абсолютно. You know, if I said to you, my mother is even shorter than, Если я вам скажу, слушайте, если я вам скажу, что, слушайте, моя мама по росту еще ниже, чем Олег, and she has a very small nose, у нее очень маленький нос. Мы верим, мы верим. you would say, no, Вы скажете, нет, not possible, невозможно. and not logical. Это нелогически просто. Тогда мы... Mama, Я говорю, мама, there's some people here. здесь некоторые люди, They think you're tall and you've got a big nose. что ты высокая и у тебя длинный нос. Don't be angry, Mama. Мам, не ругайся. Don't. She's coming. Но она придет. You're in trouble. У тебя будут проблемы. You see, my mother is not philosophical deduction. Понимаете, моя мама, она не человек, который там, я не знаю, мыслит философскими категориями. When you see her, Когда вы видите ее, she's very short, очень Small высокого nose. роста, маленький нос. and she will hit you on the head if you say things. Если что ты так скажешь, она даже подзатыльником. Anyway, well, the point is, we're not discussing this. Why? Мысль такова, мы не обсуждаем почему. We can do that later. Мы можем это сделать позднее. Here we read what happened. Но здесь мы читаем о том, что в действительности случилось. Amen? Аминь. Understand? I don't know why. И я не знаю почему. Ну, какой вопрос? То есть сатана подвергает человека и даже проверяет человека, даже то, что он ни на грамму не пережил, когда был в царстве у Бога, и все равно упал. What's the question? Парадокс. Yeah, the question is that he was, before he fell down, he's testing all the things he didn't test himself. Nice idea. Ну, возможно. Это мысль, только лишь. It's a nice idea. It could be true. Хорошая идея, может быть, правда. Is it written? Но написано ли там? Is it written? Написано? No.
Well, it could be, but I don't know where it's written. Может быть, но я не знаю, где это написано. You understand? I can't know anything Я не могу знать все. unless it's written. И я не могу знать что-то, если оно не написано. You could be right. Вы, может, даже можете быть правы. But we're not talking about discussions now. Мы не говорим сейчас о каких-то там We're дискуссиях. talking about what the Bible says Но happened. мы сейчас говорим о том, что Библия описывает в действительности происшедшее. Then he got sick. И вот тогда мы читаем о том, что сатана прикоснулся к нему, и Иов заболел. Pain. Болезнь, боль. Then his wife И вот тогда его жена lost her faith. потеряла свою веру. Well, I'm not sure she lost it completely, but Я не уверен, что она ее полностью потеряла. she said, Но она сказала: curse God прокляни Бога and die. и умри. That's in verse 9. 9 стих. Вопрос, почему Похули Бога и умри. почему дьявол оставил? Ну, что там еще вопрос был между Богом и сатаной не о жене шла речь, а детей, конечно. Look, don't ask me questions we don't know the answer to. Понимаете, в чем дело? Не задавайте мне вопросы, на которые мы не имеем ответа. Смысл? I don't know. I can't write another chapter of the Я не могу Bible. написать еще одну главу книги Иова, понимаете? You write it, I Вы can't. напишите сами, я не могу. Let's stick to what the Bible says. Давайте просто будем, вот скажем так, держаться того, чем говорит Библия. Он говорит, I said, he killed all his, children, but why didn't he kill his wife? Oh. That's God. That's Christian. Спросите Бога, почему он... Чтобы искушать через жену Иова. Maybe just to tempt Job with his wife. Может. Может. Okay, Хорошо. but look. Послушай. Что души не касайся. What is this? But don't touch his soul. What do you mean? Where's this? But don't touch his soul. Where's this? Verse 3. Of chapter 3. Chapter 1. Chapter 2, verse 5. Oh, no. Chapter 2, verse 6. 6. He's in your hand, Душу сбереги. but keep his soul. Oh, yes. The word soul Life. is the word nephesh. То есть здесь слово душа, это нефеш. That's the word in the Hebrew. Это в древнееврейском. And it's the word for breath. И этот нефеш означает дыхание. He must live. То есть он Breathe. должен жить, он должен дышать. То есть его, Don't не kill убей его. То есть, другими словами, Don't не kill убей его. Да, можешь наслать на него болезнь, но не убей его. Alright? It's the word nephesh. Нефеш. That's all it is. Это все, что это означает здесь. Now, let's move on now. Давайте дальше двигаться. And in chapter 2, verse 9, his wife says, 9 Curse стих God and говорит, die. похули Бога, жена его говорит, и умри. And Job says, Но Бог сказал, we must accept good from the Lord and adversity. неужели доброе мы будем принимать от Бога, а злого не будем? And then we wait to see how he reacts. И затем мы подождем на то, как вот дальше реакция на все это. His 3 friends come. Приходят его 3 друга. The 3 friends don't speak for 1 week. Эти 3 друга первую неделю ничего не говорят. They're silent. Они просто молчат. Why? Почему? Because his problems are so deep. Ну, потому что проблема его настолько тяжелая, глубокая. If you go to a funeral, Знаете, если вы посещаете похороны чьи-то, a man is burying his children, человека хоронят, у него остаются дети, what do you say? что вы скажете на это? Often in grief, Знаете, очень часто в этой печали, скорби, there's nothing to say except just be there.
В общем-то, порой нечего сказать, просто быть там, просто как-то You присутствовать. can say, God is with us, Вы, конечно, можете сказать, там, Бог с нами, praise the Lord, слава Господу, trust the Lord, доверься God Господу, is wise. You can say all these Бог things. знает, вы можете это говорить. But sometimes the pain is very deep. Но иногда боль настолько глубока у людей. These three friends said nothing Эти три друга сидели, ничего не for говорили 1 week. в течение целой недели. That was good. И это было хорошо с их стороны. Sometimes we speak too much. Знаете, иногда мы слишком много говорим. And these three friends spoke too much. Эти три друга потом слишком много говорили. And then Job begins to speak. И вот затем Иов начинает говорить. He is speaking to himself. И он начинает говорить, в общем-то, обращаясь к самому себе. But he's got these three friends Но у него тут эти три друга сидят. to hear him. И они слышат его. And Job И Иов, is weary of life. он фактически говорит о том, что ему тяжело жить. Он не хочет жить. He says in verse 3, Он в 3 стихе говорит. and this is Job's first speech in the Это book. первые слова его в этой книге, первая речь его. He wishes he Он hadn't желает, been born. чтобы он хотел бы, чтобы он никогда на этой земле не рождался. That's the, 3 стих говорит, да? and that verse goes down to verse 19. До 19 стиха фактически он говорит об этом. He wishes he hadn't been born. Он, по сути, желает, чтобы он никогда не рождался. He longs for the rest and quietness of the grave. Он фактически мечтает о тишине и покое могилы. Oh, О why смерти. am I alive Он говорит, почему я все еще жив? to suffer this? Для того, чтобы все это переносить и страдать так. That's his question. Это его вопрос. Now, in this moment, Знаете, в этот момент it is the depth of human suffering. раскрывается фактически вся глубина человеческого страдания. Now we're sitting here. Мы с вами сидим здесь сегодня. We're not in the siege of Leningrad. Мы с вами не живем во времена блокады Ленинграда, например. Our neighbors have not been eating their children. Я не знаю, наши соседи не едят своих детей. But history has got so much suffering. Но знаете, в истории человечества столько много страданий. If the book of Job is not in the Bible, Если бы книги Иова не было в Библии, then there is something missing. тогда что-то было бы очень сильно упущено. Because human history Потому что история человечества is a story of – suffering. это история страданий. Richard Wurmbrand writes his book. Ричард Вурмбранд написал свои книги. He's a Jew. Он еврей, He was a Christian pastor. был христианским пастором. He lost 42 members of his family Он потерял 42 члена своей семьи in one day. в один день. All his family. Всю свою семью. Grandparents, uncles, Я не знаю, бабушек, children. то есть родителей, дядюшек, детей, то есть всех родственников. That was at the end of the Second World War. Это было в конце Второй мировой войны. When the Germans were leaving Bucharest, Когда нацисты покидали Бухарест, they started killing Jews. они начали массовое убийство евреев. Killing them, throwing them in the river. Они начали их убивать и бросать в реку там. When Richard Wurmbrand came through the war, he lost 42 in one day. Он прошел через эту войну, Ричард Вурмбранд, и в один день он потерял 42 члена своей семьи. Now the Germans went. The Немцы Russians came. пришли русские, советские войска. Within a few years, he was in a concentration Через camp. несколько лет он сам оказался в концентрационном лагере. He spent 15 years separated from his wife and children. Он 15 лет провел вдали от своей жены и детей. His wife was in a concentration Его camp. жена была в концентрационном He was in лагере. a concentration camp. And surrounded by people dying. Он был в этом лагере, окружал вокруг смерть, люди вокруг умирали. Now, tell this man, Скажите этому человеку: your suffering is because of your unbelief. слушай, ты страдаешь, потому что ты не веришь в Бога. Или вера твоя слабая.
у тебя мало веры. Human history is full of suffering. Вы знаете, человеческая история переполнена страданиями. So this book, we need it. Поэтому мы с вами на самом деле нуждаемся в этой книге. Today, we're not suffering. Сегодня мы не переживаем страдания такие. Not much. Ну, не так страдаем, как тогда. Maybe there is some suffering, Может быть, есть какие-то страдания, скорби. but there is much suffering in the world. Но, знаете, очень много страданий в этом мире. So, Job says, Иов говорит, why was I born? зачем я родился? Элифаз, this is now chapter 4, 4 глава, gives the first answer. отвечает, дает первый ответ. He says, you are suffering Он говорит, ты страдаешь, because потому что of your sin. ты согрешил пред Богом. Unbelief. Потому что ты не веришь в Бога. Ты страдаешь из-за греха неверия. There's something in you that God is punishing, Job. Есть что-то в тебе, что Бог наказывает сейчас. You had more faith, Если бы у тебя было больше веры, you had a deeper если бы у тебя repentance, было более глубокое this покаяние, would never have happened. этого никогда бы с тобой не произошло и не And случилось. that is the basic message of the three friends. И это, в общем-то, основное послание этих трех друзей. If you believe God, you will never suffer. Если вы верите в Бога, вы никогда не будете страдать. You'll have good health, У вас будет хорошее you'll здоровье, never be sick, вы никогда не будете you'll болеть, have financial у problems. вас никогда не будет финансовых You'll проблем. just go through this world Вы пойдете по этому миру, like on a cloud. не знаю, Everything will work well. как на облаке, все будет подвластно You вам. wake up in the morning, Вы просыпаетесь your wife has утром, headache. у вашей жены головная Go боль. in Jesus' name. Вы говорите ей, уйди, Your wife is fantastic. Comes downstairs, прекрасно. the car doesn't start. Вы приходите вниз, машина не заводится. In Jesus' name. Положите руку, во имя Иисуса. Sky starts. Машина завелась. You drive И вы through, поехали дальше. you meet a policeman, Встречаете полицейского. you talk to him, he falls on his knees, he repents. Он вам говорит, что ты ему говоришь, он падает и кается. What faith is Вот this? ты вера. What life is this? Какая жизнь прекрасная. No. Да. There's a storm coming. Там шторм. I rebuke А you. вы его нам Storm goes запрещаете. away. Шторм раз и ушел в сторону. What a life of Вот faith. такая жизнь веры. Economic problems come. И как только проблемы экономические приходят, Everywhere companies are closing. везде компании закрываются. Your company is А going well. ваша процветает. Faith! О, Oh, the power of faith. это сила веры. No more curse. Никаких No проклятий, more suffering. никаких страданий, No more sickness. никаких No more болезней. pain. О, никакой боли. Your wife is pregnant, she has a baby. У ваша жена беременна, у нее She has ребенок. faith. У нее вера. No labor pains. Никаких болей не будет, природа. You're digging the garden. Вы там копаете в саду. You have faith. У вас вера. No sweat. Никакого пота. Здорово. This is the power of faith. Это сила веры. You see, you can hear these things are preached. Понимаете, мы сегодня можем слышать, как эти вещи проповедуются. Вам надо иметь веру. If you're А suffering, если вы страдаете, you don't believe. вы просто не верите. I heard a man say, you know this man's name, if I told Я his name. слышал, когда человек сказал, я если назову его имя, вы его знаете. He said to a woman who lost her son, Он сказал женщине, которая потеряла своего сына. he preached it openly. Он открыто проповедовал, He said и он to сказал this woman, этой женщине, if you had faith, если бы у вас была вера, your son would not have died. ваш сын бы не умер. You let the devil take Вы you. позволили дьяволу забрать у вас его сына, That's what she вашего said. That's сына. what this preacher said. Этот проповедник сказал открыто, публично. If you have faith, Если бы у вас была вера, nobody need die. in то your тогда family. никто бы не умер бы у вас. No sickness, Не было бы болезни, no problems. не было бы проблем. You've got У problems? вас проблемы? There's sin. Это грех в вашей жизни. That's what they said. То, что говорит And then- друга. И затем, In chapter 4, в 4 главе, verse 15, 15 стих. a spirit passed before me. И дух прошел надо мной. Oh, Дыбом стали волоса на мне. prophecy. О, пророчество. He got a word.
У него пришло слово. A word came. Слово пришло к нему. Verse 17. 17 стих. A revelation. Откровение. Can a mortal be more righteous Человек than праведнее God? Бога, и муж чище ли Творца своего. Can a man be more pure than his maker? Может быть, человек ли чище, чем Бог. He Да? puts no trust in his servants. Но вот, он и слугам своим не доверяет. Oh, he doesn't trust in those who dwell in В ангелах the своих усматривает недостатки. whose foundations in the dust. Тем более обитающих в хранинах избрения, которых And основание we прав. get this prophetic word. И когда мы слышим это пророческое слово, Now, when believers get sick, смотри, когда верующие заболевают, people start getting words. тогда у людей появляются пророческие слова. Там, да? I'm a pastor, I've seen it happen. Знаете, я пастор, я видел, как это происходит. Everybody starts getting a word. Все начинают слово там от Бога говорить тебе. Ага. Some of them are general words, Некоторые такие слова, они такие общие, some are specific а words. некоторые прямо к тебе. You're not sure what they mean. Ты не всегда знаешь, что Some они. people say, he will not die, he will not die. Иногда люди говорят, так он никогда не умрет, он не умрет, он не умрет. This is difficult. Это очень трудно. If it's a true word from God, Если это истинное слово от Бога, I think it should bring immediate healing. я верю, что оно должно принести немедленное But I don't исцеление. say it has to be always like that. Я не хочу сказать, что это всегда должно быть таким образом. It can be that God can give a prophecy of the future. Я верю в то, что Бог может давать пророчество о будущем. This man will not die. Этот человек не умрет. But if it's a true word, Но если это истинное слово, it will be fulfilled. оно будет исполнено. Now, many times, Очень часто people are prophesying what they want. люди пророчествуют то, что они хотят видеть. I want you to be well. Я хочу, чтобы ты был здоров. They're praying, I want them to be Они well. молятся. Мы хотим, чтобы они были здоровы. Yes, they will be well. Да, мы хотим. Oh, the Lord is saying, you'll be well, Они you'll be будут, well. они будут, и Господь говорит, что они будут. Well, this is I don't condemn people for that. Я не обвиняю людей за это. But we need to know word is from God. Но мы должны знать, когда слово исходит от Бога, когда нет. And I've seen many churches where people have had a word, it wasn't true. И я знаю много церквей, где у людей было слово от Господа, и это не было истиной. And I could quote to you big names Я могу вам назвать большие имена, известные имена, who have prophesied things that didn't happen. которые пророчествовали о том, что никогда не случится. We need humility. Нам нужно смирение. When we prophesy Когда мы пророчествуем humbly, смиренно, know that you are speaking by the Spirit. зная, что мы говорим Духом Божьим. This is what the man said. He began to say, a spirit, a spirit. А вот этот человек начал, да, Дух на меня зашел, Дух начал пророчествовать. Chapter 5, he says, 5 глава он говорит, oh, God is faithful, он говорит, Бог верен. but if you were a good man, Но если ты был хорошим you wouldn't человеком, have trouble. у тебя не было бы этих проблем. I think we've gone over time. Я думаю, что сегодня мы заканчиваем. Well, we're beginning to see То есть мы начинаем видеть, that the book of Job is relevant. что эта книга Иова, она имеет отношение к нашей жизни. I'm in the book to you. Я открываю для вас эту книгу, You will read it and чтобы вы learn. сами ее начали читать и извлекать оттуда урок. We will fellowship as we look at this И book. мы далее, по мере того, как будем рассматривать это общение, This book provokes much я thought. понимаю, что эта книга провоцирует нас размышлять. And what you say on this subject is as important as what I say. То, что вы говорите по этому вопросу по поводу этой книги, наверное, так же важно, как что, чем то, что говорю я. I want to learn together on Я хочу, this. чтобы вместе, чтобы из этой книги Let's извлекли. just thank the Lord. Давайте мы сейчас просто поблагодарим Господа.